Помню, кто-то кричал: «Нынче Пашка пашет!» И мы бежали к дымящейся Паше. И, став потом зеленой обочиной, с ребячим восторгом глядели оттуда. Казалось, машина падает к обрыву. И бабы глаза закрывали пугливо, а после кричали: «Эх, бесшабашный!» Лукаво им подмигивал Пашка и улыбался вовсю белозуба, и голос его летел за версту: «Полюби меня, Маруся, полюби за красоту!» Были очень чернее, чем утро. Брови были тревожное чудо. Забирался я в дальний угол, на него смотрел я оттуда. 10 лет красота непонятна, чем-то будущим заволнует. Выходил он высокий, ладный, под улыбку свою озорную. А в ресницах запутался лихо, да гитары небрежный звон. И мужья ревниво крикнув, уводили из клуба жен. Брови ломаны, кверху рутся, да над струнами пальцы бьются, по ладам бегут в высоту. Полюби меня, Маруся, полюби за красоту. Небо черное, небо грозное, фронтовые дальние выстрелы. Вышел он под стук колесный уезжать далеко трактористу. А вернуться зимой домой. Да вот вместо ног 2 обрубка квадрата, и лицо все ожогами смято. Куда же девалась твоя высота? Куда же девалась твоя красота? И когда он пил до угора, то кричал: «Для чего мне жить?» И загрив, как заглотку гитару, будто хочет ее задушить. И по ветру бросал ее круче, на телогрейку рванув с плеча. И катался по снегу жгучему, и уткнувшись в сугробы, кричал: «Тяжесть века, горе века, на земле плачет пол человека. И не струны, а стоны рвутся, и слова с тоской в пустоту. Полюби меня, Маруся, полюби за красоту». Но нет, его не оплакивали, а всем селом подымали. Протезы желтые, как факелы, яростью полыхали. И от него не водкой, а новую кожей пахло. И шел он тяжелой походкой, волнуясь полем напаханным. И все начинал он заново, и это вращение колес. И медленно, плавно, открытие первых борозд. И под ногами тяжелыми рычал побежденный мотор. Впервые с глазами серьезными Пашка ушел в простор. И Паша с дымком и грачами легла у него за плечами. И сотни глаз нараспашку смотрели на нового Пашку. И сам себя открывал он, и силу, и широту. Полюби его, Маруся, полюби за красоту!